Добрый день. Отже, чи могли б ви для початку поділитися, як саме вдалося отримати доступ до цієї секретної інформації про російські комплекси РЕП? Ну, на самом деле, это достаточно сложная и долгая операция, которая длилась порядка 8 месяцев. Э, здесь, наверное, самое главное – это определенная система целеполагания, так скажем, поскольку Война и военные технологии достаточно динамично развиваются, всегда необходимо определить в первую очередь тот сектор ВПК, который наиболее интересен, который наиболее защищен, наиболее засекречен. Вот э, тот сектор, который отвечает за разработку средств радиоэлектронной борьбы, так же, как и БПЛА, это наиболее. Пан Александр? Так скажемо, інтерес найбільш. Заявляється, що тепер РДК має повний спектр необхідної інформації та розуміння всієї архітектури реп. Чи можете ви докладніше розповісти, чому ця інформація така важлива і яку цінність вона має для України? Здесь нужно розуміти, що архітектура это система производства, не только система производства, система испытаний, система научных исследований, взаимодействие между институтами, взаимодействие между военными чиновниками, конструкторскими бюро. То есть архитектура — это базис, это то, что лежит в основе и тот вектор, по которому, собственно, идет развитие этого направления. Когда понимаешь принципы архитектуры, тебе становится понятно, кто поставщики, сроки изготовления, на каких полигонах возможно проводить испытания, на каких нет, какие институты задействованы, какие военные ведомства задействованы. То есть это открывает огромное количество там, вторичной так скажем, информации, но она не менее цена. Так, вот, знаете, я вас слухаю, я розумію, что это мапа майбутніх целей, правильно? В в какой-то степени, да. То есть, ну, например, Давайте я вам там какой-то такой небольшой пример приведу там, по поводу, например, того же анчарка, это станция, которая на ледоколу устанавливается. Мы знаем, например, показатели зеркал, которые там стоят. Эти зеркала производятся на ограниченном количестве предприятий. То есть их там можно по пальцам одной руки условно пересчитать. То есть понятно, что дальше мы можем просто даже с помощью асинта, там, не прибегая к каким-то сложным средствам, понять, где именно производятся эти вещи. Если мы останавливаем работу этого предприятия тем или иным способом, то это направление дальше не может развиваться ну, уже безболезненно, так скажем. Пане Олександру, у списку об'єктів розслідування є Озон Мей за радіолокаційна станція та тирада2.3. Станція придушення супутникового зв'язку. Які вразливості цих систем вам вдалося виявити і як Україна зможе використати цю інформацію на свою користь? Ну, Озон та станція е, достатньо переоцінена, Так скажемо, вона працює. за счет формирования плазменного канала при поверхностной атмосфере и, ну, то есть там больше основана на физических таких вещах, и, грубо говоря, она э, ловит то, что находится за горизонтом. И ну, от, отражение от того, что находится за горизонтом. Э, проблема озона заключается в том, что это очень энергозатратная станция, она очень плохо реагирует на влажность, очень плохо реагирует на температуру. В нее вложены, там, не знаю, миллиарды, наверное, долларов, но история это знаете, как со всеми российскими аналогов нет разработками, оно может быть там с помощью искусственного интеллекта там можно что-то показать, не более того. Если мы говорим про Тираду, это уже более интересно, это скорее такой тактический уже уровень, а не стратегический занимается она подавлением спутниковой связи, но э, при маневре спутников э, начинаются просадки, э, даже при э, динамическом наведении там достаточно большие слепые окна по 6 секунд для станции такого уровня это очень плохо то есть мы, мы знаем вот зная эти уязвимости станцию из строя может вывести один человек а что вам стало ведомо про разработчиков и инженеров это достаточно большое количество людей, работающих в разных научных организациях. Это институты, конструкторские бюро. Они не всегда напрямую друг с другом связаны. Но я хотел бы подчеркнуть, что все эти люди абсолютно прекрасно понимают, что они делают. Они прекрасно понимают, что они работают на ВПК. Они, ну, если имеют уровень... Пан Александр. История о том, что Люди чем-то занимаются, но не знают чем, она здесь ни никоим ни образом не может быть задействована. Пане Олександре, я вам дякую за розслідування за виявлену інформацію. Перш за все, хочу сказати, що сьогодні у підсумковому випуску буде розширений сюжет саме по вашому розслідуванню. Тож запрошую глядачів о 20.00 і дякую, що вийшли з нами на зв'язок. На прямому зв'язку зі студією дякую. був Олександр на псевдофортуна, начальник штабу РДК.